На парковке перед районным дворцом культуры, как говорится, негде яблоку упасть. Все потому, что Красный Сулин принимал гостей фестиваля конкурса детского и юношеского творчества «Южный ветер» из разных уголков региона. Мы сегодня бесконечно рады приветствовать детские хореографические коллективы на своей красносулинской земле. Это уже традиционное мероприятие, оно проходит в 3-й раз в городе Красный Сулин. Вот посмотрите, какие у нас замечательные жемчужинки Дона приехали. И таких коллективов сегодня будет в количестве 1500 человек деток. Что это нам дает? Это нам дает обмен опытом, обмен творчеством. Мы дружим все, знакомимся и продолжаем развивать нашу культуру. В этот день хотелось бы вам пожелать всем творческих успехов под покровом Престой Богородицы. Очень радостно, как вот только что было в песне сказано, мы будущее России. Очень радостно видеть, что будущее России – это творческие люди. Творческие люди. Есть такая прекрасная молодежь, вот значит, есть действительно будущее у нашей страны. 63 коллектива показали свои хореографические таланты в нескольких номинациях. Народный и стилизованный танец, детский, классический, бальный, эстрадный и сольное исполнение. А пока на сцене выступал один коллектив, в фойе Дворца культуры проходили последние репетиции остальных участников, где было время поделиться впечатлениями. Добродушно, город очень понравился. Мы здесь не в первый раз на данном конкурсе. Отличная. Каменска-Шахтинского. Зара. Танец армянской невесты. 3 невест. 7-8 лет. Да, нравится. Очень нравится. У нас в репертуаре 2 танца в народном стиле, и вот мы готовимся... В стилизованном стиле. В народном и в народно-стилизованном стиле, и мы готовимся к выходу на сцену. Один из танцев называется «Озорные дробушки», а данный называется «Снежные забавы». Юным гостям фестиваля, родителям и педагогам понравился Красный Сулин и теплая встреча во Дворце культуры. По мнению большинства участников, организация мероприятия не подкачала. Подавляющее количество танцоров, несмотря на свой юный возраст, внушительную часть своей жизни посвятили танцам, даря все силы и эмоции сцене. И все благодаря чутким преподавателям, которые обладают даром найти подход к каждому ребенку, выявить в первых робких движениях индивидуальность и изюминку. Коллективы, приехавшие в Красный Сулин, уже имеют достойный сценический опыт. Каждая из детских объединений не первый раз участвует в конкурсах и имеет свои традиции и девизы, которые помогают побеждать. Мы Росинка из Ростова, мы танцуем очень клево. И танцуем вам сейчас этот танец супер-класс. В Сулин они привезли номера, которые испытаны временем. Готовились не 1 месяц и уже имеют своих поклонников в разных городах и странах. Ансамбль танца «Радуга». Мы из Аксайского района. У
нас танцевальная картинка на гулянии. Настроение очень отличное, праздничное, настроено на конкурсный день. У меня два коллектива: народный ансамбль танца «Гуляй, россияне» и ансамбль народного танца «Россияночка». Город Азов. Мы привезли две постановки. Одна постановка Орловской области, Орловская плясовая, вторая национальный корейский танец. Встретили очень хорошо, доброжелательно. Показали сразу аудиторию, все доброжелательные, атмосфера творческая. Все хорошо, все организовано, все нам нравится, и мы приедем еще. Сколько дети у вас уже занимаются? У нас, ну вот эти, они как у нас в школу как поступают, 7 лет отучиваются и уходят. Вот они, обучение у них 7 лет, а коллектив существует давно уже. Пополняется новыми детьми. На протяжении целого дня зрительный зал бесконечное количество раз взрывался овациями. Кроме хореографических умений, зрители оценивали также артистизм и костюмы участников. За фестивальный день просмотрено около сотни выступлений и выбраны лучшие среди лучших. Красносулинский «Авантаж» принес родному городу почетное 3-е место. И гран-при фестиваля за танец «Лебедушку» выкликал.